Афанасий Фет. «Когда во след весенних бурь», читает Павел Беседин. «Когда во след весенних бурь над зацветающей землей нежней небесная лазурь и облаков воздушный рой, как той порой отрадно мне свергать с земли томящий прах, тонуть в небесной глубине и погасать в ее огнях. О, как мне весело следить за пышным дымом туч сквозных, и рад я, что не может быть ничто вольней и легче их». 1865 год.